А вот вода течет на огороде. А вон уже нормально плаваем. Добрый день, друзья, гости, подписчики канала Агроземледелие. Друзья, сейчас снова прошел дождь. И вот оно солнышко, да? Вот оно такое солнышко, красивое все. И вот оно чернючее. Посмотрите какое. Прям капец. Елки-палки. Друзья, везет нам с погодой. Всем хорошего настроения, всем хороших урожаев. Ну прям вообще, ну ночь наступила. От этого вот, не знаю, то ли к нам сейчас вернется. Ну слава богу, без града. Без града, слава богу. Ну как-то так, друзья. Всем хорошего урожая. Всем удачи, чтобы вас всех миновало. А вот с машины засымаю. Смотрите, какое чернючее. Это вообще. Гляньте. Ну, по-любому там град идет. По-любому. Сейчас я выйду. О. Здесь солнышко у нас светит. Красотень. Сейчас мы повернем. И посмотрим на эту черную красоту. И смотрите. Вот так вот. Вот. Ну, камера не передает того, что на самом деле, друзья. Прям реально страшно смотреть. Реально. Это в стороне Ейска, Приморахтарска. Ну, как раз морякам. Как раз морякам на море. Ну, это ужас просто. Друзья, вот сейчас уже больше часа нас поливает ливень. И вот посмотрите, вот какая погода. Так, сейчас внизу строчка. Здесь вот дожди. Вот. И еще такая погода продлится до 7 часов вечера. Ну, поливает конкретно, я вам хочу сказать. Ну, без града. Гром, молния, но без града. Всем доброго здравия! Сегодня у нас день после града. Ну, уже вот второй час. Вот так вот фигачит вода. Второй час. Вот просто второй час. Это нам, наверное, в речку воду дают. Господи. Гляньте. Обалдеть. Ну, как-то так. Сейчас пойдем на огород, посмотрим, что там. Друзья, он с крыши уже на град навалило. Канистры мои, он поплыли уже. Я под зонтиком, друзья. Потому что дождик идет. Он уже, правда, успокоился сейчас. Но еще идет. Но вода прет. Сейчас я вам на огород покажу. Так, идем на огород. И вот вода оттуда с огорода льется. Сейчас посмотрим. Вот такие лужицы. Нормально. Ого, тут в галошах фиг пройдешь. Но это уже дождик перестал. Ой, есть, в галоши набрал. Нормально. Полет нормальный. О, там уже озеро у меня стоит на огороде. Скоро, наверное,
Карасей надо запускать. Сейчас я вам покажу озеро. Нормально. Суданка. Ну, сейчас подойдем поближе, я вам поближе покажу. Ой. Вот это суданка. Нормально. А вот вода течет на огороде. А вон уже нормально, плаваем. Плаваем. В общем, как-то так. Поливает от всей души. Вчера град дал. Сегодня ливень. Ну, слава богу, хоть без града. Кукуруза кучерявая стоит. Одни пошмарги остались. В общем, весело живем, друзья. И еще на 3 дня, по-моему, таких ливней. Ну, как-то так. Все, всем пока. Спасибо за просмотр. Ну вот, суданку жалко, конечно. Это жесть. Гляньте, как ее повалило. Да ее поломало просто. Ну все, пошли мы. Гроза, гром. Вот покуда на огород дошел, галоши набрал. В общем, как-то так. Погода жесть. Как говорят, у природы нет плохой погоды. Всякая погода благодать. Кому такую благодать надо, пишите. Отсылаем. Идем с зонтиком. Потому что, ну, как-то не айс мокнуть. Но он уже прекращается. Это уже хорошо. Ну, шпарил туман. Ну, как и вчера я показывал. Просто уже мне в комментариях пишут, хватит погоду показывать. Ну, а что? Показываем то, что есть. Вот как-то так.